насчет национальных закупок. То есть мы как-то вот чисто семантически разделили, чтобы вы понимали, о чем идет речь, значит, международные закупки и национальные закупки, которые будут проводиться с технической помощью Организации Объединенных Наций. Но то, что мы будем объявлять торги. 41 номенклатура по всем нозологиям и национальным программам уже подготовлена. Все, вся информация собрана. Мы надеемся на этой неделе уже объявить торги. Завтра постараемся первый, первый лот вынести. Если нет, то как минимум в среду или в четверг. Ну, там есть одна проблема, все программы без проблем идут. Одна проблема, проблема – это с программой взрослого гепатита, взрослым гепатитом. В прошлом году она тоже была проблематична. Там пока номенклатура, утверждение номенклатуры под вопросом. Была очень большая активность общественных организаций. Как вы говорили, у нас это заседание рабочей группы открытое, и все могут присутствовать и поучаствовать. На последнем заседании там была проблема с определением препарата. Некоторые общественные организации просят, просят включить препарат, который не зарегистрирован в Украине. Мы сейчас в процессе обсуждения. Я могу вам сказать, что если этот вопрос затянется, то мы тоже попросим наших международных партнеров, чтобы эти закупки делали они, чтобы не было, опять же, каких-то манипуляций с правилами и затягиванием тендера. На этой неделе мы планируем запустить торги по пяти программам. Это трансплантация, лечение рассеянного склероза, конвенция по правам человека, это болезнь Гоше, церебральный паралич и мукополисахаритоз. И уже каждую неделю будем, будем новые торги объявлять и, конечно, будем вас всех информировать. Я надеюсь, что все из-за того, что мы убрали очень многие барьеры для участия в торгах, будет большое количество участников и мы сможем выйти на хорошую цену и на правильную поставку, на правильную поставку то есть вовремя поставку препаратов. Естественно, мы работаем также с Организацией Объединенных Наций не только по одноразовым закупкам, но и по выстроению правильной программы администрирования государственных программ. Это включает и определение препаратов, и торги, и, естественно, самое главное, распределение, правильное распределение препаратов по всей стране. Так что, как и было предусмотрено в коалиционном соглашении, этот год будет переходным. Мы переходим на международные закупки и надеемся, что в следующем году больше программ, намного больше программ будут уже администрироваться ими. И, как я сказал, один, после года закончится эта тема насчет, насчет закупок и всей разной спекуляции по, по, этим, по этим программам. Еще одна тема, которую я бы хотел, это тоже волнует очень многих, это начало достройки Ахмадета. Вы знаете, что эта клиника одна из самых главных и важных в стране не имея нормальной базы, мы не можем присоединиться к реестру доноров костного мозга, поэтому там много чего проблем, которые будут решаться после достройки Ахмадета. Деньги выделены, уже начнутся торги, будет объявляться победитель по строительству. Это 67 тысяч квадратных метров, которые должны быть закончены до конца года, чтобы и параллельно там будут и монтажные работы, и внутренние работы. И мы надеемся, что к концу года все деньги, которые были выделены к обменам, они будут освоены. И страна в следующем году уже сможет открыть современный высокотехнологичный центр, который очень нужен для, для Украины и для детей Украины. Сегодня, как вы знаете, мы отправляем очень много детей за границу лечиться. Там, в принципе, и наши хирурги там работают. Но мы не будем ждать конца застройки, мы будем работать, чтобы уже Украина вошла в, в реестр доноров, и плюс, чтобы наши врачи смогли пройти тренинги в разных центрах трансплантологии, включая, включая Белорусский центр, где очень много наших пациентов направляются, и также другие европейские центры. Так что с Ахмадетом, слава Богу, все двинулось в правильном направлении и надеемся, что там тоже без, без каких-то осложнений все это закончится.